Добрый вечер, новости на Бтб, будьте с нами. Ожесточенный бой разгорелся вблизи города Красный Лиман в Донецкой области. Силы АТО наступали на позиции боевиков под прикрытием авиации, самолетов и вертолетов. Город взят в блокаду. Руководитель пресс-центра АТО Владислав Селезнев сообщил о двух погибших и 42 раненых. Со стороны боевиков около 300 убитых и раненых. В то же время СМИ, ссылаясь на источники в Нацгвардии, сообщает, что южные и центральная части Красного Лимана полностью освобождены от террористов. Уничтожены все блокпосты. Пока ожесточенные бои идут в северной части. Города. Возле Луганского пограничного отряда появились новые скопления вооруженных людей. У них в арсенале минометы и гранатометы. Террористы, возможно, готовятся снова атаковать расположение отряда. Об этом сообщил спикер Госпогранслужбы Олег Слободян. Некоторые из собравшихся опознаны как русские казаки. Напомню, что вчера террористы штурмовали Луганский пограничный отряд в течение 12 часов. Вечером атаки боевиков прекратились, однако ночью снайперы террористов продолжали единичные обстрелы. Предварительная версия взрыва в здании Луганской облгосадминистрации – попадание ракеты с переносного зенитно-ракетного комплекса террористов. Боевики пытались подбить самолет вооруженных сил Украины, но снаряд среагировал на тепло от кондиционера и попал в здание Луганской обладминистрации. По данным МВД, вследствие взрыва 8 человек погибли, 11 госпитализированы. Предварительно выяснили, что во время неудачной попытки выстрела по самолету вооруженных сил сами сепаратисты попали в дом областной государственной администрации. На данный момент это одна из версий. В сегодняшнем утреннем заседании Верховная Рада определила день инаугурации новоизбранного президента. Церемония состоится 7 июня в субботу в 10 утра. Также парламент поддержал привлечение к уголовной ответственности теперь уже экс-нардепа Олега Царева. А кроме того, парламентарии выслушали отчет премьер-министра Украины Арсения Яценюка касательно газовых вопросов. Что происходит в парламенте сейчас, знает наш корреспондент Вера Свердлик. Вера, какие последние новости из Рады? Здравствуй, Оксана. Ну скажу тебе, что вечернее заседание оправдало желание, по крайней мере, тех людей, которые с самого утра собрались под стенами Верховной Рады. Депутаты проголосовали за ведение моратория на конфискацию имущества, которое является залогом валютных кредитов. За соответствующий документ проголосовал 241 народный депутат. Однако отмечу, что успешным было лишь второе голосование. Первая попытка провалилась, не хватило двух голосов. Ну и, собственно, про сам документ. Он не будет будет касаться судей, прокуроров, а также чиновников первого, второго и третьего ранга. К примеру, это депутаты, представители правительства, а также их заместители. Кроме того, мораторий не действует в том случае, если у украинца квартира больше 140 квадратных метров или дом больше 250 квадратных метров. Этот мораторий будет действовать до того времени, пока парламентарии не проголосуют за законопроект, который переведет долги по Кредитом с валюты в гривны, а также до тех пор, пока не будет проголосован документ, который унормирует а, кредитную ставку а, и с. А скажу, что уже над этими вопросами работает профильный комитет. К своей работе он пригласил экспертов с Национального банка Украины, а также Ассоциации банков, а также других экспертов. Вот такой результат вечернего заседания. Люди на улице были довольны, разошлись с улыбкой на лице. Что же касается ситуации на эту минуту, в Верховной Раде вечернее заседание уже закрылось. Депутаты расходятся домой. Мой Оксана а, Вера, а сегодня Верховная Рада отказалась поддержать законопроект о создании государственного бюро расследований. Почему? Кто был против? Какая у тебя информация? Да, действительно, Оксана не хватило голосов. За соответствующее решение проголосовало лишь 122 народных депутата. Более того, скажу, что была попытка вернуть этот вопрос на повторное первое чтение. И тут общего. Единства у депутатов не было. Доработать документ согласилось лишь 204 депутата, чего тоже недостаточно. А это значит, что документ депутаты провалили окончательно. Оксана? Спасибо, Вера. Ждем тебя дома. Спасибо за прекрасную работу. Это был наш корреспондент Вера Свердлик из Верховной Рады Украины. В Министерстве иностранных дел ожидают рекордное количество глав государств и правительств на инаугурации Петра Порошенко. Свое участие 7 июня в процедуре подтвердили уже около 20 высокопоставленных чиновников из Польши, Литвы, Германии, Грузии, Канады, Словении и других стран. Россия же приглашена только на уровне временного поверенного президента Путина. На торжество не звали. Мы ожидаем беспрецедентно высокий уровень участия иноземных делегаций. Мы ожидаем беспрецедентно высокий уровень участия иностранных делегаций в инаугурации президента Украины. Это их демонстрация поддержки Украины в это непростое для нашего государства время и проявление уважения к новому президенту Петру Алексеевичу Порошенко. Президент Соединенных Штатов Америки Барак Обама готов восстановить доверие в отношениях с Владимиром Путиным, однако сперва Россия должна отвести свои войска от границы Украины и повлиять на сепаратистов, окопавшихся на Донбассе. Такое заявление глава Белого дома сделал в Варшаве после переговоров с польским руководством. Барак Обама признал, что Россия заинтересована в безопасности своих границ, но при этом она должна уважать международное право и в первую очередь территориальную целостность своих соседей. Если же Москва будет и дальше дестабилизировать ситуацию в Украине, ее Ждут новые санкции. Теперь Владимир Путин должен сделать выбор. Он может принять решение отвести свои войска от границы. Он также может повлиять на эти сепаратистские элементы, чтобы не отступили. Он может встретиться с новоизбранным президентом Украины и признать, что это были законные выборы. Так он поможет облегчить начало диалога на Украино-российской границе и успокоить ситуацию, поощрив людей к участию в легитимном политическом процессе. С 1 августа в России начнут действовать так называемые антитеррористические поправки. Они направлены на отслеживание активности россиян во всемирной паутине. Интернет-компании обязаны будут делиться со спецслужбами практически всей информацией о пользователях. По первому запросу будут выдаваться логины и пароли, адреса электронной почты, списки контактов и даже количество сообщений. Тайной останется лишь содержание переписки. Спецслужбы будут знать, какие социальные сети, форумы и блоги посещают россияне в настоящее время. В настоящее время такие данные можно получить только по решению суда. У нас в Украине стартовало внешнее независимое оценивание, проверку своих знаний, выпускники начали с иностранных языков, Текст, тест включает 43 задания, максимальное количество баллов, которые сможет набрать абитуриент по этому предмету, 56. Как проходит первое тестирование в этом году, наблюдали наши корреспонденты. До начала тестирования еще два часа. Возле 225 школы в Оболонском районе Киева уже с 9 часов абитуриенты выстраиваются в очередь. Кто-то скрупулезно повторяет правила, кто-то беззаботно общается со сверстниками, а кто-то молча волнуется. Но больше всего за своих чат переживают родители. Я волнуюсь очень. Я уже на лекарствах несколько дней потому что я сама учитель, и поэтому всегда переживаю не только за своего ребенка, я переживаю за всех детей. Абитуриентка Лиза идет на тестирование с уверенностью, утверждает, что английский ее конек готовилась, конечно, я просто закончила школу с углубленным изучением английского языка. У нас очень хорошая подготовка, поэтому я уверена в своих знаниях. В тесте по английскому 43 задания. Максимальное количество баллов, которые может набрать абитуриент – 56. Андрей мечтает учиться в Академии МВД. Надеется, что среднего балла в тестировании будет достаточно для вступления в заветный вуз. По 12 бальной это где-то 10. Я думаю, это мне очень надо. Дмитрий на тестировании перешел выше Ванке. Говорит, дружит с украинским языком и литературой. А вот с английским совсем дело плохи, переживает парень. Что-то нам по-английски? О, давайте нет, не, не испытывать. Почему? Нет, не хочу позориться. А позориться на тесте, конечно, можно, говорят центры оценивания образования. Но не столько отсутствием знаний, сколько попытками списать. К хитрецам в пунктах тестирования особенно строгие. При входе в школу проверка почти как в аэропорту. С собой абитуриенту можно взять минимум необходимого: пропуск, паспорт, до да пару ручек. А на любые другие предметы жесткое табу. Это очень серьезное нарушение. И если будет у абитуриента во время проведения тестирования обнаружен любой электронный прибор или какие-нибудь бумажные материалы, не предписанные процедуры тестирования. Если какой-либо предмет будет изъят во время тестирования, он будет лишен права продолжения работы над тестом. Представитель центра оценивания говорит, что на этом тестировании пока нарушений не было. Но за предыдущие пять лет ни одно испытание не обходилось без хитрых абитуриентских уловок, за которые эти были лишены возможности пройти тест. Поэтому в день старта ВНО Минобразование предупреждает и призывает пользоваться только своими знаниями. Наталья Пругар, Валерий Власюк, БТБ. Давайте пожелаем нашим выпускникам удачи. Пусть поступает в нужный вуз, получает максимальное количество баллов, вырастает, выучивается и строят новую Украину. Честную и некоррупционную. Спасибо, что были с нами.